Всех вітаю 19 липня, були у друзей. Давай так, без рамок просто разберем, чтобы я картинку понял. Теперь весь ответ тут все просто и понятно. Юрко, в чем секрет? сейчас сидит костюм, заполыть дымарик, глянуть, допустим, пару Пашкиных семей, просто лидервать и подивиться твоих и пашка. Ну, мне кажется, что такая теория, то есть

Давай так без рамок просто розберемо, щоб я картинку зрозумів. Це непогано. Корпус меду я відсюди забрав. З е -е, Слип, да. А В тебе записано, так, да, що корпус? А, на а ти бери димарик, де мене трішки. то и ничего не то тяжкий, получается. Okay. Полностью корпус. Помни, да? Полный, да. Смотри, смотри, что наделали Теперь весь ответ тут. Все просто и понятно. Є мед до ака окаці... до пацанух, а значить будете на пацанах. Це одна з сильніших, чи це середній? що це таке? не знаю. Чи це звичайна штатна сім'я, так? Да? Ну бачу, в першому корпусі. Тут дві пустих і тут. То будівельна рамка її треба буде завести. Вообще пуста, так? Да? Ну так. А ну лігонечко так, димані. Оп, все, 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 все. Раз, два, три, четыре, пять. Пять рамочек. И сюда дымни. Раз, два, три, четыре. Тоже на девяти рамках. Все, все, ючка Раз, два, три, четыре, пять. Четыре, пять, девять, да. до десяти рамок. красота красота давай все еще глянем это отлично для общей картинки так, чтобы, потому что пчелы было богато. ну у тебя получится видишь тут опять и там где-то 6 рамок то есть 11 рамок уже с медом это все все видишь Бач, они тоже у тебя свечкой. А, это просто им не хватает силы, а объем большой. О, дымай, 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 дымай. Дыми. Супер. Не выстраивают колодец. И, сказать, ну, естественное свое. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Мунтотводок, вот 8 рамок распода. У, у меня семьи получается, 8 рамокроспода в лучшем случае. Встал? мне картинка понятна. Тогда же пчелы миролюбивые. И они уже белят. Есть центральные рамки. Ну здесь может быть со второго корпуса поднятые рамки. Он после лыпы поставил вощинку, забарабулило. Вот. Ты хочешь это? Uh -huh. uh, девушку, да да не, это уже все готово. А ну, секундочку, а можно я подниму? Вставляй лощинку. зрелый. все, больше только капнуло. Так це вечер, считай. Слушай, ну если матка вообще не ограничена на 9 рамках расплод, то сапчелы будут средней зимой. Разводы? Да было, что и по 13, и по 12 рамочек расплода. Ну там? Я, то ли первый я тебе смотрел, девятку, по-моему, смотрел. Вот у меня что-то расхода было достаточно много. Это исключение, правильно? Ну да. Молодец, Юрко, молодец. Да, я все. Да Ты при чем твои видишь, Так Так стало-то, я, я не виноват. Юрко, в чем у нас секрет? Це дуже складний процес, який пояснити майже неможливо. Це чудо. Я б так це сказав. Ну, воно просто воно в комплексі, виходить. Іді сюди. Всіх вітаю, 19 липня, були у друзів. Це Кіровоградська область, не буду казати де. Ось такий тут соняшник. Довго я тут стояв, років 5-6 в бригаді, це ці хлопці. Потім так вийшло, що я почав їздити в сторону Миколаєва. Але приїхали сюди зрівняти ситуацію і ситуація дуже різна. Тут це. Як завжди, гарно, по соняшнику видно, він майже в мій зріст. А у нас там по пояс соняшник. Тобто кількість вологи є вирішальним фактором в медозборі і всьому, що з цього витікає. Кількість меду теж більше в них вуликах. Ну Все якби виглядає краще. Зараз поїдемо до інших друзів, поглянемо. І буде в цілому обща картинка вирисується, що відбувається. Зараз туди поїдемо. Дашка увлеклась от снимания. Даже